Кальмаров в сметанном соусе. Любимый рецепт нашей семьи уже долгие годы. Конечно, подобных рецептов много в сети, но этот значительно отличается по технологии. Общеизвестно, что кальмары становятся жестче, если их передержать больше двух минут. Но также правда, что если их тушить около часа, они вновь станут мягкими. Кроме того, мы добиваемся концентрированного вкуса. В данном рецепте добавлю бульон от варки в тушение плюс замена муки как загустителя на крахмал. Крахмал по сравнению с мукой значительно выигрывает. Во-первых, мука мучниста на вкус и соус, который получается из муки, будет густым, немного по консистенции ломким. Крахмал будет кремовым, нейтральный по вкусу и прекрасно пропитывает рассыпчатый гарнир. Этот рецепт впервые приготовила моя мама в те далекие времена, когда кроме кальмара в магазинах ничего не было. Я лишь немного его подправил. В морозилке осталось грамм 200 осьминожек, а кальмары, которые сейчас будем готовить, уже чищены и прошли тепловую обработку при этом. Поэтому мы добавим эти осьминожки, чтобы сделать вкус ярче и насыщеннее. Как будто бы мы взяли кальмары, которые еще не были очищены чистили и чистили лица. Ингредиенты. В этот раз их будет немного. Как вы видите, это кальмары 700 грамм. Мы их немножко разбавили осьминожками. Лук репчатый полкило. Сметана полстакана 120 грамм приблизительно. Крахмал полторы столовых ложки. Черный перец и соль по вкусу. Также понадобится немного растительного масла для жарки. Лучше оливковое, потому что оно нейтрально, и к тому же оно будет присутствовать в соусе в результате. Начнем приготовление сварки. Поставим кастрюлю на огонь, добавим 2 литра воды, добавим 2 ложки столовой соли, доведем ее до кипения. Затем добавим кальмары и поставим вариться. Варится буквально пару минут с момента закипания. Пока кальмары варятся, давайте приготовим лук. Нарежем его полукольца. Полукольца будут толщины приблизительно полсантиметра. Приблизительно также мы нарежем и кальмары, так чтобы они были одинаковой толщины. Затем в блюде. В этом есть небольшая хитрость. Таким образом мы родители приучаем детей потреблять лук, потому что это блюдо они просто обожают. Наши кальмары сварились. Вынимаем их из кастрюли. При этом бульон оставляем оставим его в стороночку, он нам еще пригодится. Теперь подготовим кальмары. Нарежем их так же, как и лук. Для начала надрежем тубу, а затем нарежем полукольцами толщиной приблизительно пол сантиметра. Я вот теперь думаю, дети посмотрят это видео и скажут, чтобы родители долю лука уменьшили наполовину. Переходим к тепловой обработке. Нагреваем сковороду, доливаем масло. Масло должно быть очень горячим. Проверяем это дело спичкой. И добавляем кальмара. Сначала обжариваем кальмары. Кальмары нам необходимо обжарить до золотистого цвета. Жарим на максимальном огне. Важный момент на кухне для приготовления подобных блюд – это наличие чугунной сковороды. Хотя бы одна из них у каждого в доме, я считаю, быть должна. Дело в том, что чугунная сковорода отличается от всех остальных тем, что очень хорошо держит тепло. И когда вы на разогретую сковороду вкладываете продукты, они сразу начинают жариться. У них нет момента тушения. Затем добавляем лук. Лук мы также будем обжаривать вместе с кальмарами до такой же золотистой корочки. Когда лук и кальмары уже получили золотистую корочку, добавляем бульон. Я добавил приблизительно 4 половника, это около 200 миллилитров перемешали. И добавляем сметану. Перемешали. И только теперь можем огонь уменьшить до минимального. Закрываем крышкой и оставляем тушиться на полчаса. Пока кальмары тушатся, приготовим крахмальный раствор. Для этого возьмем половник оставшегося у нас бульона, добавим туда полторы столовых ложки крахмала и перемешаем. Этот раствор мы добавим минут за 5 до конца тушения. До конца тушения осталось 5 минут. Добавляем крахмальный раствор, перемешиваем, пробуем на соль. Помните, что вы добавляли бульон, и он был соленый, поэтому не пересолите аккуратно. Добавляем перец. Все, блюдо готово. В этот раз мы подавали кальмары с рисом вареным с грибами, в виду блюда домашний, не ресторанный. Дело в том, что добавлять красителей не имеет смысла, вкус и так насыщенный, а любой другой краситель пищевой в виде специй может испортить вкус. Спасибо, что смотрите наше видео, подписывайтесь на канал Корчма, будьте здоровы!